Кошмары Ливии. Идиоти. Ебало свое, скрой от меня. Отъебись от меня. Мама, мама, проснись. Это всего лишь плохой сон. Съебал отсюда. Ливия. Ливия! Ну что, понеслась? Опять начала? Да успокойся ты. О, боже мой. Я была в машине вместе со святым Бернадеттом, и мы врезались в столб. Знаешь, я заебался уже спать в гостиной. Один хуй твои ебаные крики слышны на весь дом. Страшные сны обычно снятся, когда ты делаешь в жизни что-то неправильное. Да ты чё, ебать? Ты сегодня ругалась с миссис Пасквали из-за её собаки. Мама, мама. Ладно, я пойду, мама. Тебе просто надо отдохнуть. Что я тебе сделал? Успокоиться мне говоришь? Ты чё, дохуя крутым что ли стал? Ты чё нахуй, блядь? Думаешь, что можешь справиться лучше, чем я? Чтобы вообще больше туда не подходил. День переезда Сопрано. Ты все еще не оделся? Ты же знаешь, что мы сегодня переезжаем. Энтони! Ты чё так долго, блядь? Мама, смотри, что Тони здесь устроил. Музыкальный автомат. Блять, сука. Джонни Сопрано. Вероятно, хочет забрать свой музыкальный автомат. Он только что купил новый дом в Вест Оранж. Здорово, Джонни. Здорово, Булли. Как сам? Я только что получил все контракты на все сигаретные автоматы из штата Монклэр. Ладно, давай быстрее. Мне еще надо заехать к одному додику переговорить по поводу бассейна. Бассейн? Блин, круто, пап. Поехали перетрем с ним. Иди-ка сюда. Чтобы больше не выебывался, когда взрослые разговаривают. Ну чё, где? Он там? Да, пошли. Сделай одолжение. Аккуратнее с ним. Эта хуйня немалых денег стоит. Хочешь сэндвича? Может, газировки? Не, не буду. Вот ведь сволочь. У тебя тёлка есть? Может быть. Может быть. Хорош мне мозги ебать. Она моя одноклассница. Зовут Кармела. Мы один раз уже целовались. Одноклассница? Ябадабаду. Общается со мной как с пиздюком. Клянусь богом, когда-нибудь убью его нахуй. За что? Я этого не слышал, но Бог слышит все. Я не собираюсь убивать своего отца, ты не так все понял? Ну что ж, я позволю тебе сказать то, что ты имел в виду. Никто в здравом уме не захочет причинять вред своему отцу, но дерьмо случается, правда? Вы что творите, бля? Ты охуел, что ли? Чё за хуйня, блядь? Да кто у него спроси, пиздить меня начал без причины. Мне хуй всякую хуйню мне говорить было.
Ты что, начал распускать руки на моего сына? Знаешь, в последнее время ты мне напоминаешь своего старика, который был ёбнутый на всю голову. Иди нахуй, сука. Ты чё, сука, блядь?